Здравствуйте, этим субботним вечером вас приветствует информационная служба ТНВ. В студии Милевша Кашапова. Мы работаем в прямом эфире, готовы рассказать о главных событиях на сегодня. Большое отключение. Мы начали работу вчера в 7 вечера, провели опорожнение трубопроводов. Как прошел первый день без воды для полумиллиона казанцев, расскажет Рамиль Галиуллин. Невосполнимая утрата. Масштаб этой утраты мы будем осознавать чуть позже. Как республика простилась с Разилем Валеевым, в материале Рамиля Шайдуллина. На сцене заводчане, доярки, бухгалтеры. В Казани прошел заключительный зональный этап фестиваля работающей молодежи «Наше время Тесним Заман». Фестиваль – это наша жизнь. Мы живем этим фестивалем. Подробнее в материале с Ириной Васильевой. Сегодня в Казани проводили в последний путь одного из самых ярких и самобытных писателей Татарстана. Народного поэта республики, экс-депутата Разиля Валеева. Его называли живым классиком и олицетворением нового татарстанского парламентаризма. Творчество Разиля Валеева было пропитано патриотизмом, в то же время тонкой лирикой и глубокой философией. А жизнь и любовь к читателю и своему народу звучала сегодня со сцены. Рамиль Шайдуллин с церемонии прощания. Охапки цветов, слезы и бесконечный поток людей. Каждые 5 лет именно здесь, в Камаловском театре, отмечал свои юбилейные творческие вечера Разиль Валеев. Сегодня сотни друзей, соратников, читателей пришли сюда проститься с народным поэтом. Вся его философия, вся его практика – это была помощь тем, кому сегодня трудно. Поэтому я, инвалид войны, карабкаясь, пришел в его память. Спасибо. О Разиле Валееве говорят, он всегда был бодрым, жизнерадостным и принципиальным. На многочисленных телешоу и интервью, куда он с удовольствием приходил как писатель и поэт, выступал в роли главного защитника татарского языка, вместе с тем и всего народа. Таким он останется в наших сердцах. Деятельным, последовательным, верным своему народу и родине. Яркой звездой в плеяде выдающихся писателей, сформировавших литературный и политический образ сегодняшнего современного Татарстана. Своим он был не только среди поэтов и писателей, но и в депутатском корпусе. С 90-го года он депутат Верховного Совета ТАССР, затем Госсовета Республики. Почти 30 лет. Здесь он курирует культуру и национальные вопросы и становится олицетворением нового татарстанского парламентаризма. Всегда притягивал людей к себе, к нему ходили люди, писатели, поэты, артисты, театралы. Я говорил, все просто поток людей был. В мое время они работали вместе с Туфаном, поэтому это был такой вот у них дуэт, который являлся как бы олицетворением вот татарской мысли, татарской идеи, татарской нации даже в целом. Наизусть татары всего мира знают не только его стихи, но и песни, написанные на них. Среди нетленных патриотических хитов легендарная «Ватаным» или песня о Казани, которую исполняет Венера Ганиева. Певица до сих пор не может говорить о Разиле Валееве в прошедшем времени. Это был очень близкий мой друг. Не только друг, я его чувствовал как родственника. Много еще песен было бы написано на его стихи. Творческое трио Разиль Валеев, Венера Ганиева и композитор Резида Ахиярова было и оставалось одним из самых крепких и плодотворных союзов татарстанской сцены. Он был необыкновенно отзывчивый. Мы, когда работали над песней, созванивались. И очень поздно ночью, чуть не в час ночи, мы могли с Венерой Ганиевой, вот когда работали над песней «Сюмбика», искать его, и он совершенно спокойно, нормально откликался, и мы шлифовали, и уже получался нужный вариант. 15 лет Разиль Валеев возглавлял и главную библиотеку республики. Именно его усилиями она получила статус национальной. Был создан отдел рукописей и редких книг. В последние годы работал советником генерального директора ТНВ. Конечно, для всего народа республики, для всех татар мира, для нации это огромная утрата. Потому что Разиль Исмагилович был и остается
великим писателем, великим поэтом, который всю жизнь посвятил защите родного языка, защите родной культуры. Большая утрата не только для Татарстана, но и всего тюркского мира. Мы прекрасно знаем, что он и своим творчеством, и жизненным кредо поспособствовал сближению многих народов. Его любят и в Татарстане, не только в Татарстане, но и в Казахстане, Киргизии, в Азербайджане. И писатели Башкортостана, народ Башкортостана с особой теплотой относился к нему. Сегодня татарский народ потерял своего великого сына, безусловно. И масштаб этой утраты мы будем осознавать чуть позже. Эти кадры были сняты год назад на юбилейном вечере Разиля Валеева. Здесь, находясь в центре внимания, он нашел время, чтобы ответить на наш вопрос, что для него творчество. С присущей ему мудростью народный поэт ответил: умение радовать своего читателя. Для чего человеку творчество юбилей? Я думаю, для того, чтобы держать отчет и сдавать экзамен перед своими читателями. Вот и я сегодня сдаю экзамен перед своим народом. Простились с Разилем Валеевым по мусульманским обычаям в казанской мечети Аль-Марджани. Похоронили на кладбище Курган. Народному поэту было 76 лет. Рамиль Шайдулин, Рафзик Гарипов, ТНВ, Казань. Он привлек внимание к своему творчеству тонким лиризмом, глубокой философией и яркой метафоричностью языка. После выхода сборников «Корень молнии», «Память сердца» критика назвала его поэтом страстной мысли. Поэзия, проза и драматургия Разиля Валеева всегда были проникнуты высокой гражданственностью и нравственностью, заботой о судьбе человека и его родной земле, говорится в некрологе. Разиль Исмагилович внес большой вклад в становление современной государственности Татарстана, в сохранение его культурного многообразия и укрепление межнационального согласия. С его участием были разработаны и приняты важные республиканские законы о государственных языках, об образовании, о культуре и другие. Разиль Валеев был целеустремленным и талантливым человеком, чутким и внимательным наставником. Его всегда отличали активная жизненная позиция, патриотизм, высокое чувство общественного долга и преданность делу. Светлая память о Разиле Исмагиловиче навсегда сохранится в наших сердцах, говорится в некрологе, подписанном Рустамом Минихановым, Минтимером Шаймиевым, Фаридом Мухаммедшиным, Алексеем Песушиным, Азгатом Сафаровым, Маратом Ахметовым и другими официальными лицами. Продолжим выпуск. В Казани продолжается масштабное подключение инженерных сетей на Горьковском шоссе. Водоканал переносит из-под трассы 2 магистральных водовода. В результате 4 района столицы сейчас без воды. Напомним, городские власти предупредили об отключении в начале недели. Краны высохли примерно у 500 000 жителей. Сегодня Рамиль Галиуллин сначала отправился на место ремонта, затем проследил, как организован подвоз воды. Горьковское шоссе, 10 утра. Работы здесь не останавливаются ни на минуту. Идет реконструкция трубопровода. О масштабе проекта говорят и цифры. На месте работает больше 30 единиц техники и 60 специалистов. Так водоканал переводит казанцев на новые сети. Для этого нужно переврезать водопровод в 8 точках и установить запорно-регулирующую арматуру. После завершения трубы будут пролегать не под проезжей частью, а вдоль нее. И в случае аварии вскрывать дорожное полотно не придется. Эти водоводы на память 60-х годов. То есть, понятное дело, они еще как бы нормативный срок не отслужили, но всему в свое время как бы приходят. Данные работы на самом деле очень объемные, потому что переврезаются магистральные водоводы диаметром 1200. Это, в принципе, самые большие трубопроводы, которые обеспечивают водоснабжение города. На все 41 час. Настолько без воды остались жители Московского, Авиастроительного, Кировского и Новосавиновского районов. Из-за переподключения сетей на сухом пайке оказались примерно 500 000 казанцев. Работы разделены на 3 этапа. Сначала специалисты опустошили больше 8 километров трубопровода. На это ушло 11 часов. Сейчас проводится второй этап. Он самый сложный и длительный. Строительно-монтажные работы. На это понадобится около 20 часов. Ну и, наконец, после этого в течение 11 часов будет восстановлен гидравлический режим работы сетей. Без воды в Казани остались 10 тысяч частных и почти 1800 многоквартирных домов. Горожан об этом предупредили заранее, поэтому многие успели запастись водой. А сначала так, в общем, вот сюда,
Сюда в кастрюле набрали воды. Такой внушительный запас воды в кастрюле и ведра набрала житель дома на Восстания Эльвира Хаитова. На 2 дня с 2 детьми этого хватит, говорит она. Искали, куда залить воду, потому что ванны нет, душевая кабина. Поэтому все, что было, из серванта все достали. Основной расход воды – это вот именно коммуникации, то, что в ванной. Для тех, кто не успел подготовиться или не хватило запасов, у жилых домов стоят автоцистерны. Они работают по определенным адресам с 5 утра и до окончания работ. Отметим, ажиотажа возле водовозов нет. Например, у этого во дворе на Можайского. 6 кубов – это не первый объект. У меня был другой адрес. Сейчас с 10 до 3 это адрес. Были предупреждены. Вчера в 7 часов все после 7, что ли, отключили. Набрали, но маловато. Как выяснилось, не у всех сегодня пересохли краны. Осталось и не выключали. У нас часть районов и часть территорий работает на пониженном давлении. Это нормальное явление, просто связано с настройкой нами лучшего гидравлического режима. Если сейчас на данный момент у людей вода есть, то есть она останется. Без воды на выходные остались не только жилые дома, но и 870 социальных объектов, многие из которых сегодня не работают, например, детские сады. Школы же перевели на дистант, а в больнице воду завезли заранее. По словам рабочих, ремонт завершат к полудню воскресенья, и вода появится в кранах. Рамиль Галиуллин, Данил Филатов, ТНВ, Казань. В Бугульминском и Бавлинском районах сегодня выпал снег. На этих кадрах видно, снежный покров начинает потихоньку формироваться. Гидромедцентр предупредил об ухудшении погодных условий. Так, предстоящей ночью и завтра утром в республике местами ожидается сильный северо-западный ветер порывами до 17 метров в секунду. В начале недели в Татарстане синоптики обещают мокрый снег, переходящий в дождь. А ночью столбик термометра опустится до минус 5 градусов, днем всего плюс 7. Из-за температурных скачков возможно гололедица. ГИБДД просит автомобилистов не выезжать на дороги на летних шинах и учитывать увеличение тормозного пути. Трагедия в Зеленодольске. Сегодня здесь под колеса пассажирского нефаза попал 8-летний мальчик. От полученных травм он скончался на месте. Как видно по этим кадрам, снятым на регистратор автобуса, ребенок появился на дороге неожиданно. Времени на торможение у водителя не было. Прокуратура начала проверку по факту трагедии. Смертельная авария произошла в Актанышском районе. Здесь на трассе М7 столкнулись микроавтобус «Тойота» и грузовик «Мерседес». В результате аварии скончался водитель минивэна. Еще 3 пассажира получили травмы. По предварительным данным, водитель микроавтобуса не выбрал безопасную дистанцию и врезался в большой груз, который двигался в попутном направлении. Накануне крупная авария произошла в селе Абдрахманово Альметьевского района. Здесь после столкновения 2 машины врезались в частный дом. Судя по этим фото, одна из иномарок насквозь пробила стену. Хозяину будет сложно восстановить свой дом. Как позже выяснили автоинспекторы, один из водителей был сильно пьян. Впервые за 30 лет на водных крыльях в Казани из Нижнего Новгорода приплыл новый «Метеор-120Р». Судно назвали в честь советского конструктора кораблей Ростислава Алексеева. В Казань сегодня на «Метеоре» прибыла его дочь Татьяна. Она тоже конструктор, принимала участие в создании этого судна. «Метеор» добирался до столицы Татарстана 7,5 часов. Попутно сделал 2 остановки в Космодемьянске и Чебоксарах. Для Приволжского федерального округа это историческое событие. Так возрождаются межрегиональные скоростные пассажирские речные маршруты. Само судно мне досконально известно и знакомо. Ну, а сейчас нужно было как раз меня пробовать как конструктору, а как же оно будет в действии. Ну, я считаю, что оно с данной задачей справилось очень хорошо, потому что погода была неустойчивая, всякая. Мы шли стабильно и хорошо. Мы от начала до конца решили прочувствовать это удовольствие. Сегодня остановимся в Казани, переночуем и завтра обратно отправимся в Нижний Новгород. Было спокойно, отличный экипаж, все было безопасно. Мы всем советуем повторить эту прогулку. Судно «Метеор 120Р» – это новый проект КБ Алексеева. Имеет определенные свои преимущества. И мы очень рады видеть, что данный маршрут и данный «Метеор» вообще пришел к нам в город. И мы очень рады встречать гостей. Это действительно знаковое историческое событие.
Перми завершился международный форум «Россия. Спортивная держава». Одно из главных заявлений: 2024 будет годом спорта в стране. Владимир Путин пригласил участников на игры БРИКС и игры будущего в Казань. На форуме обсуждали вопросы развития спортивной инфраструктуры, как она развивается в Татарстане, что такое умные площадки и фиджитал-центр, и где они откроются в ближайшее время. Вопрос изучила Диляра Шарипова. Футбол, волейбол, баскетбол – все на одной территории. Речь об умной площадке на Дубравной в Казани. Ее ум в многофункциональности. Здесь с помощью QR-кода можно получить инструкцию по выполнению упражнений и советы от тренеров. Комплекс откроют уже в октябре. Благодаря федеральной поддержке мы строим такие умные площадки, как, например, которые находятся за нашей спиной. Таких реализовано 3 в текущем году. Почти вся спортивная инфраструктура в Татарстане возводится по федеральному проекту «Спорт. Норма жизни». Она реализуется последние 5 лет. Построено 60 объектов. Этот спортивный объект построили еще в 2020 году на улице Зорге. Как мы видим, здесь и футбольное поле, и тренажеры, и 4 беговые дорожки. Здесь даже проходят районные соревнования. Благодаря этому проекту спортобъекты появляются не только в городах, но и в глубинке. Так в Алексеевском районе зимой открыли новый ледовый дворец «Алекс-Арена». И таких возведут еще 8. Итоги федерального проекта в масштабах всей страны обсуждали на этой неделе в Перми. Здесь прошел форум «Россия. Спортивная держава». Владимир Путин отметил, спорт – безусловно государственный приоритет. Новая задача – увеличить количество соревнований разного уровня. Наша задача – вовлечь в систематические занятия спортом к 2030 году 70% российских граждан. То есть сделать спорт нормой жизни для 93 миллионов человек, причем всех возрастов и групп здоровья. Создаем для этого все условия. В этом году Татарстан ждет ряд открытий. Все для развития массового спорта. Уже в конце этого года мы откроем 2 футбольных манежа в Набережных Челнах и городе Казани. Даже сейчас в Казани мы понимаем, что мы даже не достигли еще 50% оснащения спортивных сооружений всего населения. Сейчас в столице реализуется спортивный проект, аналогов которому нет в России. Это будет первый современный фиджитал-центр, который объединит киберспортивную и классическую арены. Планируется, он откроется к играм будущего в 2024 году. На них президент России пригласил участников форума. Диляра Шарипова, Лейсан Саитова, ТНВ, Казань. Золотой фонд Казанского техникума народных художественных промыслов представили в галерее «Хазина». Выставка посвящена 60-летию учебного заведения. Называется «Создаем будущее, сохраняя традиции». В экспозиции более 100 экспонатов. Это изделия, выполненные руками ювелиров, вышивальниц, портных, художников и дизайнеров. Искандер Гемалдинов все увидел сам. Важно, чтобы это было популярным. А у нас получается так, что это, как ты сказала, как раз это купить и вроде, да, вложить. Этим вечером в зале «Хазина» и участники и посетители выставки – студенты и выпускники техникума народных промыслов. Каждый из них знает структуру создания каждого экспоната. Более того, и преподаватели, и сами учащиеся носят то, что создают сами на занятиях. Мы же обучаем наших студентов. Для этого мы сначала изготавливаем для себя, носим для того, чтобы они видели, как это. Ну, они же должны постоянно видеть для того, чтобы творить, да, понимать и творить. Сначала изготавливаем на себя, а потом уже и студенты тоже изготавливают такие же изделия. Айрат Нутфулин, выпускник колледжа. На выставке он представил свою картину «Единство двух энергий». Создавал полгода. Рассказывает, если провести полотно через рентген, то можно увидеть еще 2 пробных эскиза. Он автор более 50 картин. Это интересно, я люблю, в принципе, Татарстан и люблю культуру. Как раз меня затянуло, привлекло, и тут я вижу еще темно-зеленый цвет, мой любимый, все, я прям полностью отдался этому творчеству. Оно, правда, вдохновляет. Многонациональный Татарстан славится традиционными ремеслами. Золотое шитье, кожаная мозаика, вышивка, изготовление узорной обуви, ткачество, войлочное ковроделие, керамика. Это то, что народы передавали из поколения в поколение, обогащая их формами и оттенками. В 2 выставочных залах «Хазина» представлено более 100 работ. Это ювелирные украшения и наряды, ну и, конечно же, картины. Это все отображает 60-летнюю историю Казанского техникума народного промысла. История техникума началась в 1963 году. Тогда он был профессионально-техническим училищем, готовил работников торговли.
Через 29 лет СУЗ начал выпускать мастеров народных промыслов. Работы, представленные здесь, пополняет музейный фонд. Вы сохраняете его, сохраняете ту технику, которая была у наших предков. И через эту технику вы транслируете те смыслы, которые есть в нашем культурном коде. Выставка приурочена к 60-летию Казанского техникума народных художественных промыслов. Это единственное в республике учебное заведение, которое обучает народным ремеслам. Выставка открыта до 19 ноября. Искандер Гемалдинов, Лейсан Саитова, ТНВ, Казань. Отработали смену и на сцену. Плотники, строители, токари и пекари сегодня в роли артистов приехали покорять Казань. Они участвуют в заключительном зональном этапе телевизионного фестиваля работающей молодежи «Наше время» Безнег Заман. За 2 дня жюри определит участников гала-концерта, который пройдет 20 ноября. Самых талантливых ждет переходящий Кубок Раисы Татарстана и денежный приз. Что представила публике рабочая молодежь, увидела Сирина Васильева. В сторону инструменты, станки и отчеты. Сегодня они на казанской сцене. Вот под АПИПУ танцуют сотрудники учреждения безопасности дорожного движения. В прошлом году они стали победителями фестиваля «Наше время» Безнег Заман. Они уверены, таланты нужно показывать не только на работе. Ответственность всегда на наших плечах, очень серьезно. Готовимся по максимальному, чтобы выступить лучше, чем предыдущие года, потому что нам нельзя хуже выступать. Мы живем этим фестивалем, готовимся с самого начала, то есть знакомимся с нашими разными коллективами, новые предприятия. И у нас сложился очень дружный коллектив не только в нашей организации, а с другими организациями нашей республики. Буквально вчера они покинули свои рабочие места и уже покоряют сцену. Здесь более 600 участников. Атмосфера творчества царит как на сцене, так и за ней. Все волнуются, гримируются, готовятся к следующему выступлению. Гранты «Казань-Оргсинтеза» представили номер с национальным колоритом. Сибуровцы здесь не первый раз, поэтому рассчитывают стать победителями фестиваля. Наш хореограф, он ездит по разным деревням, собирает с самых-самых истоков у бабушек, учит у них движение и передает это нам. И это наша большая изюминка. Кто-то специалист, кто-то эксперт, кто-то лаборант, кто-то аппаратчик, кто-то даже слесарь. Вот, каждый год мы участвуем в этом телевизионном конкурсе, который нам очень нравится. Хочет участвовать это Безнег Замана, я скажу от сердца, если у вас какой-нибудь талант, не отказывайте себя, лучше участвуйте. «Наше время» Безнег Заман проводится 11 лет и объединяет талантливых работников предприятий со всей республики. Первый этап прошел в Набережных Челнах, второй в Альметьевске, на третий Казанский заявились 120 предприятий и организаций. Отобранные среди них 16 команд соревнуются в номинации «Музыка, хореография и минута славы». Самые талантливые из нашей рабочей молодежи, те, кто сегодня трудится на наших производствах, на наших прославленных заводах, сегодня раскроют свои способности, свои дарования. Избитый фраз, что талантливый человек, талант во всем, но это на самом деле так оно и есть. Вот как они выступают, как они готовятся, так они и работают. Поддержать талантливую рабочую молодежь приехал Рифкат Миниханов. Человек творческий во всем, соответственно, вот это профессионализм, соответственно, он такой же профессиональный на рабочем месте. Он уже, здесь же он совершенствуется, значит, на работе у него тоже стимул к тому, чтобы становиться еще лучше. Лауреаты и победители зональных туров примут участие в суперфинале фестиваля, который пройдет 17 и 18 ноября в Казани. 20 ноября гала-концерт. Сирина Васильева, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. Коссинтез сегодня победил Московский Восток. Это был второй матч домашнего тура чемпионата России по водному поло. Итог встречи 19:5. Игра началась напряженно. Команды долго не могли открыть счет в матче. Лишь на исходе 3-й минуты отличился Арслан Закиров. В упорной борьбе соперники обменивались мячами, но нашей команде везло больше. Матчи следующего тура Коссинтез проведет в Астрахани. Интернет-версию итогов прошедших 6 дней читайте на сайте интернет-газет «Реальное время». Еще больше информации в нашей группе ВКонтакте и Телеграм-канале. Сейчас прогноз погоды с Динаром Бодрудзиновым. Я с вами прощаюсь. До встречи. Здравствуйте, Исянмисес, в студии Динар Бодрудзинов. В Татарстане в предстоящие сутки станет еще холоднее. Пройдет мокрый снег. Подробности через несколько секунд.
Изготовление любой корпусной мебели от Данил Мастер в октябре со скидкой 10%. Не откладывайте на завтра свою мечту о новой кухне или шкафа-купе по вашим размерам. Узнайте подробности по телефону в Казани 2 167 166. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Кукмаре, Богатых Собах, Балтаси облачно, осадки в виде мокрого снега. Температура днем плюс 1-2 градуса, ночью минус 2-3 градуса. В Буинске, Кайбице, Камском устье облачно с прояснениями. Прогнозируется мокрый снег. Температура днем 3-4 градуса тепла, ночью от 1 до 3 градусов со знаком минус. В Чистополе, Нурлате и Мамадыше 2 градуса выше нуля днем и от 1 до 3 градусов ниже нуля ночью. Будет облачно, пройдет мокрый снег. В Набережных Челнах, Менделеевске и Актаныше днем от 1 до 2 градусов со знаком плюс, ночью минус 1. Здесь также мокрый снег. В Альметьевске, Бугульме, Азнакаево пасмурно, осадки. Днем от 0 до 2 градусов тепла, ночью 1-2 градуса ниже нуля. Банк Аверс оказывает весь спектр банковских услуг для частных лиц и корпоративных клиентов. Для бизнеса банк предлагает услуги по расчетно-кассовому обслуживанию, кредитованию, банковские гарантии и продукты с возможностью эффективно размещать свободные денежные средства. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2 677 677. Квартиры в жилом комплексе «Город-парк. Новые Горки» в сданных и строящихся кирпичных домах с чистовой дизайнерской отделкой. Рядом с Горкинско-Аметьевским парком и метро «Горки». Подробности по телефону 2 677 677. Строительная компания «Грань». В туристических зонах нашей республики температура также понизится на несколько градусов. В Свияжске облачно, ожидается мокрый снег. 2 градуса тепла днем и 2 градуса ниже нуля ночью. В Болгаре более комфортная погода. Здесь облачно с прояснениями, осадков не прогнозируют. Температура чуть выше, плюс 4 градуса днем и минус 2 градуса ночью. В Елабуге холодно, днем плюс 2, ночью минус 1. Здесь пасмурно и возможен мокрый снег. Санчи благотворно влияет на работу всего организма, дает энергию, укрепляет иммунитет, нормализует сон, способствует устранению головных болей и хронической усталости. Полезные свойства санчи проверены веками. Недаром его называют сокровищем китайской медицины. Только 20 октября в аптеках Фармлет на санчи 20% скидка. Телефон 8 92 72 36 71 75. Сайт sanchi.rf. В Казани, как и в других городах республики, станет еще холоднее. Температура днем всего 3 градуса тепла, ночью 1 градус со знаком минус. В течение следующих суток ожидаются осадки в виде мокрого снега. Давление выше нормы 757 мм ртутного столба. Ветер западный, умеренный, влажность 71%. Магнитное поле Земли спокойное. Это все о погоде. Берегите свое здоровье. Я с вами прощаюсь. До встречи. Кеннерегазумышлы болсын.